А где такие фиксики? Большой-большой секрет. Ну вот, Люди Экс, новая серия. Опять в лесу гуляем и высматриваем всякую металлическую скверну. Ну и также озабочены людским здоровьем. Фиксики. Фиксики — это те, у которых на зубах фиксы, в нашем понимании. Ну ладно, пусть я буду дядюшка Мокус, или как он там, коллега, разговаривает также на урочем диалекте. Так на чем мы остановились? Вот, мы остановились на том, на людском и урочем здоровье. Вот она, вот он. Надо же, это называется убийца кашля. Исландский мох, не путать с исламским. Или там цинтерия, исландская, как ее называют. 5 антибиотиков в одном флаконе. Все против кашля. Если открываешь интернет, то это получается, что он от всех вообще болезней помогает. Всякие некоммерческие форумы пишут о том, что эта штука помогает от кашля вообще на 100%. Но про нее мало говорят официально, потому что все хотят, чтобы мы жрали их химические таблетки. Одно лечит, другое калечит. Но это, наверное, тоже имеет противопоказания, поэтому надо сушить и с осторожностью принимать. Но с учетом того, что всякие страшилки, всякие страшные вещи рассказывают про то, что вот-вот на нашу шею опять сядет какой-нибудь вирус, квартирус. Все будут опять кашлять, задыхаться от пневмонии. Не знаю, может быть, эта штука как раз и есть спасение. Но в любом случае надо подстраховаться и набрать такую штуку. Мы себе наберем, потому что зимой, когда все будут кашлять, ее будет не достать. Она будет под снегом. Поэтому набирайте эту убийцу кашля. Как можно больше сушите, может быть, гадость, говорят, редкостная, зато в войну, в гражданскую эту штуку даже добавляли в хлеб. Несмотря на то, что она горькая. Ее вымачивали в соде, чтобы горечь ушла, и добавляли в хлеб. Так как ее мало, то с точки зрения количества, конечно, она не пойдет. Лучше какую-нибудь сныть, если в точке зрения количества. А эта штука, наверное, ради того, чтобы болезни победить. Ну ладно, попробуем. Может, и не сдохнем. Может, будем жить.